Певица Лайма Вайкуле навела шороха своим последним интервью, в котором пнула продюсера Иосифа Пригожина. Муж певицы Валерии выразился матом, говоря о певице, которая, в отличие от него, осудила военное вторжение России в Украину. По словам продюсера, про таких, как Лайма Станиславовна, он давно забыл. Более того, как считает Пригожин, именно Вайкуле несет ответственность за уход новой волны из Латвии. «Я ее не трогал, она мне не нужна. Я и не говорил, что я воспитанный человек. Это такие, как она, выгнали из Латвии новую волну. Это не мы ведем антироссийскую кампанию против русских граждан. Мы жили и работали нормально. Она не вылезала из правительственных российских мероприятий, а сегодня говорит, что все плохие», — заявил Пригожин.